Ну, это была тактика военное на То есть Путин надеялся, что у нас кончатся ресурсы. Людской, там, наши коррупционеры все украдут, ничего для фронта не оставят. Там, наши партнеры там, перестанут там, финансировать там, социалку, у нас начнутся какие-то социальные бунты, там, там еще какая-то история. То есть, вот, как говорится, или шаг подохнет, или под помрет, значит, ну что-то должно произойти. У него как бы ресурсов тянуть вот эту волынку оказалось достаточно много, денег шел в дырка придурков, которые за деньги готовы лезть на суицидные штурмы, тоже оказалось немало. Ну, вот, то есть, а, а мы еще не падаем, не падаем. То есть вот это война на истечение идет. Там вот эта география, которая происходит, она как бы вот ни о чем. Вся, все наши провалы после, э, скажем так, 2020 -го года это все следствие идиотизма, идиотизма, низкого, IQ и интриг генеральской практики нашей. Больше, больше ничего. То есть никаких э, объективных причин нет. Э, сплошная субъективщика. Э, поэтому там, где нормальные субъективные как бы, факторы, там как бы все стоит, как памятник, там, и все. И наши не наступают по одной причине, а смысла нет. Где же удобное военное истощение, нет смысла наступать. Uh -huh. вот, нет смысла наступать. это вот идеальная позиция, когда на тебя наступают, это а ты эффективно обороняешься. Вот это правильная стратегия, стратегия военного на истощение. Вот. Э, ну, наши стратегии, как бы, они стратегии далекие очень, поэтому они там занимались там, другими вещами. поскольку вот, у них появлялись какие-то дополнительные резервы, они их все время пытались там разменять на какие-то тупые квадратные километры, посадки там, еще какую-то срань, за которую выдают ординаты гибел. Uh -huh. Извините за жесткий сленг. Вот. И так как у нас сейчас реальный дефицит пехоты, как бы они сейчас уже не особо балуют, хотя он там, в Сумской области там, и в Курской еще пытается. <клево> Дело наступления Шершина по этому поводу было вот очевидным звоночком, что блин, еще не закончили эти дебилы вот, свое любимое занятие. Ну, вот как-то так. Ну, так это тупик. То есть, совершенно точно.